Организатором выставы выступила брэсцкая громадская организация майстроў выяўленчага мастацтва, мастацких промыслов и ремёстваў. Наша организация в этом году уже много поработала. Более 7 выставок в разных местах, причем достаточно представительных. Наша организация наращивает свой потенциал. Молодые, которые начинают сами, некоторые уже в возрасте, но у них был скрытый этот талант, и он проявился, и теперь они не боятся и не показывают свои работы. За последние полгода мы провели 7 конкурсных выставок. Это достаточно много и непросто. Для написания картин мастерам требуется определенное время. И тем не менее наши мастера нашли время и силы участвовать во всех этих выставках. Цёплая назва выставы «Подых радзімы» і колькасць работ гаворыць аб тым, што мастакоў, якія пішуць карціны аб родным горадзе, аб мілых сэрцу кутках, з кожным годам становіцца ўсё больш. У кожнага свой густ і свае любімыя мясціны. На вернісажы больш за 140 работ розных жанраў і накірункаў. Алейны жывапіс, бацік, карціны з бурштыну. Па выніках конкурснай выставы 10 лепшых работ былі адзначаны ганаровымі дыпломамі. Дзіцячыя малюнкі таксама сталі яркім акцэнтам тэматыкі выставы. В выставке участвуют работы со школ Московского района. Тематика одна – общее дыхание Родины, скажем, вынесено с заглавной буквы Родины, потому что она включает в себя не только наш город, но и все представления о том, прекрасном крае, в котором мы живем. Пейзажи Святланы Прилуцкай мастачки с 20-годовым стажем ураживают глубиней и выразностью. Моя любовь к творчеству, конечно, это в первую очередь отец. Отец передал талант, можно сказать, с рождением и мне, и брату. Нравится, конечно, природа, очень людям бывать на природе, поэтому пейзаж – это основная наша тематика. Выставу «Подых радзімы» можно наведать до 15 снежня. Ирина Шепелевич, Кристина Протасовицкая, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».